Всем привет! Сегодня это уже четвертая частина 4 кольори. Сегодня у меня будет помощник озвучки привет, привет. Да господи, нормально б сказал Ну и так В этой серии, как я и в прошлой, обещал Что мы будем в лікарні И сюда я решил в, в, в ту зомби-апокалипсис Я ж, блин, мега-гениус да. Ну, короче, ладно, задерживать не буду. Начинаем. Вин будет жить. Скорее всего, возможно, да. В смысле, возможно? Говорите правду. Вы не думайте, у меня со спины мини-ганы сейчас на вас пойдут. А, ну, он выживет, Хорошо. А он долго еще будет лежать в отключке. Ну, скорее часика два. Ага, все, нам сидеть и ждать часика два. Хорошо. Ктар, ну что, он сейчас должен прокинуться? Да. А! Где? А. Ту-ду-ду-дум-дум. Что произошло? Я уезжал на кровати, оказался на крыше. Да, а шо у вас в сундучку? А ну-ка, можно подивиться? Ладно, разрешаю. А, то вы разрешаете, да? Да. Но крик разнос, эхо кваса, хамский пущий газ Чего? Тут паспортной, он любимый и еще Освежает и подрит, кваса, хамский Пока! Ну ладно Слухайте, доктор, у вас туда место на квасе? Как бы... А кто его туда его вообще подложил, но мы, я, я, не знаю, откуда он там по оказался. А ты что за чудо Юда Зелена? Я промолчу, я не знаю. А подождите, мне робот сказал, что в чем месте это наибольшая лекарня, потому что мне треба в ней после двух ядерных взрывов. И сказал, да, и казав, что у вас тут озом... Ой, зомби... Ой, зомби-апокалипсис начался. Блин! Ну беги, чувак! Чё? Это, скорее всего, зомби. А подождите, а его случайно не рабы в такие э, дед с очками? такими електронними і з бородою білою. Ну, щото я припоминаю. Робот чи о? Твій... А подождіть. А це давненько їй робили чи недавно? Ну, где-то 50 на 50. Недавно, да? Ну, да. Робот ученый живый. Как? Че? О! Нам... Так, что это, доктор? У вас тут есть, укрытие, типа... М -м, як? Понималось? Не, не. Иди сейчас закрытый, закрытое место. Куда можно зайти, там я и еда, и оружие. М? Е? Есть. Она когда вы выходите через вот эту дверь, она есть в ангаре. Ангар, такие миссии, да? Да, да. Так, эм... добро. Дякую. Все, мы идем туда. Мож... Стой. Эээ, почекайте. Можливо, мы вам поможем с зомби-апокалипсисом. Что mm -hmm. это? А что это за сейф? Вот это? Да. что это за сейф? сейф. Этот, этот, этот сейф, э, е, э, е, когда вы выходите на второй этаж, то там есть чикен. И его, его надо убить. И тогда вы получите этот сейф. Это бокс? Ну, возможно, чистить. Я чемпион по боксу. Так, робот-котик, жить мне тут, а я знаю, что я радиации полный на моей пофиг. А мне пофиг, ну, я тиклакер. Ну что, давай. Я. тебя убью. А. А. А, все, он задох. Все, его нету. Ну, хорошо. Вы в шоке? Вы в шоке? Вы куда? Вы куда пропал? Вы куда пропали? Вы шо, маник? Да. Понятно. Волшебник. Ладно, ми тоді підемо в ангар. Подожди, почкайте. Подож, Це отой, да? Да. Е, добре, ми тоді підемо в ангар. Если что, мы до вас будем приходить. Добре? Сейф, если хотите, можете залишить себе. Окей, добре. До побачення. До побачення. Час, часом, поки мы дошли до ангару и зашли в него. Кто там? Открываем. А Это я. А This можно я с вами? <свы> что хотите заходите спасибо а вы с виды ну замбаков просто с нами исследовать ну скорее всего и то и то ну Но больше всего хочется с вами что-то исследовать хорошо а у нас есть туда один нюанс какие у вас придет что Кровать стащить, бо котик і робот зайняв нижню кровать, а котик нікому верхній поверх не отдає. А ну окей. сидить там гляд, глядить. Хорошо. Я попробую піти, десь пушик. А зомбаков як много? Чи зомбаков так... Чи Ну так... пока що, ще не дуже много. А у них якийсь король є? Король? Ну, об этом я еще не знаю. Хорошо. Я думаю, их ты найти, что он их реально е король. То вот, вы будете в этом контейнере сидеть. Робот! Одно, чтоб не будив. Хай вы Котик, я тебе потом, кит... я потом тебе китикет дам. Молодец. Все, робот спит, будь биля ликаря. Так, а нагар буде открытый Короче, лядня. Все. Я вернусь. Так, все, я тут джекпак у мене есть. Ты головне, не вы головне не, главное, не потому бо я щось уже чую їхні звуки. Хорошо? Доктор. А, я немножко э, уснул. А, короче, вы ви не висовываетесь. Кота оберігайте робота. Кот Даліше. Кот мисов брат. бачите я сам. Котярич. А це його теж дуже берегіть. А, от чого я їхні, блін, звуки чую. А, тут оружки. Стоп, а те оружки случайно завышаются, ученый? Ученый. М? Не, не знаю. Если сейчас я найду то, что я хочу, то я буду в... Так, не, я буду в шоке. Ух ты ж, ё, да, нашел все, а им всем там ж. Ну чё, здорово, дискотека, птум! тун, дискотека, тун, дун, дун, дискотека, тун, дун, ду, дун, дискотека, тун, дун, дун, дискотека, тун, дун, дун. Доктор, вы меня чуете? Да. Я, конечно, чуть-чуть давай Короче, я там устрою дискотеку. Сипа вздыхалы. Ты просто гений. Да. Робот! Меня к шашой крутить. Понятно, все. Сейчас у него будет терапия. Что, робот, ты проснулся? Так, котик, ты хотим на свое место? Иди на свое коронное место. Китикет, я тебе найду, хорошо? Не? Сиди на своем этаже, все. Как тебе тут а удобно? Ить. И блин, до да тебе залезть невозможно. Да, доктор, выходит. И да, я выхожу. А что ты за бочка с ядом? это. Я... Да, я думаю, что у него как раз из... начался цей вирус. Ну, выглядит он подозрительно. Жесть, мне дуже кажется, что из за него начался вирус. Подождите, я сейчас возьму всю же самую пушку, пойду до вас там в лекарню. У вас же там, блин, еще один зомбачок. Помните, какие были в стекле? Да.

Ладно, все. Ага, все. Красивая музычка. Телевизор нам понадобится. Доктор, а? у вас там на это дуже хороший сундучок. Да, я знаю. Мы его берегли очень мало. Ай! Я все яд на ступы. Провод ногу продезин. Ну, взрывы, укол от яда в ногу. Ай! Больно. Род... так, доктор. Ой, вы спать хочет? Спать. Ну, что-то немножко тянется, но, но не очень. Ну, ля... тогда лягайте, поспить. Хорошо. Я тогда пойду, попробую вынести десь. О, что это у меня? Ух ты! Робот, я скоро приду, посидим, поговорим, я стульчики найду и стол. Ой, вкусный класс. Ты. Вкусный класс. Ладно, так, включить динамик. О, приехал, чтобы пить. Так. Робот, как думаешь, мы кого сейчас будем? Не, а,

Ничего не чуем. Я спать хочу. Чего? Я спать хочу. Дайте мне поспать. А кваша не хочется выпить? Нет, я хочу спать. Я сильно устал. Хорошо. Все. Спасибо. Стоп. Что за? Чего за? Ёва, Ёва! У нас это б... Что за? А! -а, -а! Доктор, вы живы? Не очень. Ну, чтобы я вас постоянно цель называл доктор. Скажите свое имя. Меня звать брат Кита. Чего? Я Кит. Я, ты этого не знал, но я твой брат. Какого? Стоп. Робота можно включить, а где кот? Кот. Кс -кс -кс -кс. Мяу. Котик, ты искал вас? Мяу. Лекарь. Подавите, куда ми кот а? Подавите, куда ми кот залез. Ты сейчас мои я буду лестницу идти шукать. Зашибись. Котик, Не падай! Я у... Я у... Ну да я упал! Ну ты котик мне... Меня... Шо? Шо с вами? <кхем> а, подожди, у меня что? Я что-то на спине, чувак, у меня есть кровь. На спине? Да, у тебя есть. Я так понял, я уже понял щицы это проделки. Робот, включайся. Все, знаете, как его включать? Кого у меня не будет, если он выключить. Чапалах со скоростью света! Чапалах со скоростью света! О, все, став, бачит. <ụpinter> ну все. Понятно все. Треба идти его шукать и рыскать по вселенным. свинки шукать. Мяу! Патик, да, придете нам. Хуй уй, чего? Я Юль бил вам птицнять Я умею говорить, доктор. Да. Моя шизофрения. Да я это тоже слышу, или мы с тобой шизики, или это правда. Робот, ты не шизик, ты сочув. Да, а! Котик, что ж ты молчал? Ты мой хороший. О, котик. За уськом потищу. Что ты хотел сказать? Я уе устал. Может, найдем я то или какие Вы мне там оставите, когда вы сделаете дела, меня заберете. Оставите там езжу и все. Хуюсю? Эм, доктор, ну, б... Мій брат, що скажете? Що скажеш? Я в принципі согласен. Ну, дивись, котик, ми тебе оставим на при одному осові. Як ми попробуємо найти ну, поселище, як у нас було з тобою котик, де ми були. Хорошо? І цей, і тоді там тебе оставим. Найдемо хороших людей. Ну що ж. То есть ты будешь здесь кайф короче, мы тебе в якусь поселення, а сами будем по мирах. Ладно, котик. Віднесемо тебе. Ну що, доктор? Ну, братик. Да. Мій. Брат мой, господи. Ты согласен с котиком? В принципе, да, я согласен. Робот? Хорошая идея. Робот, ты согласен? 50 на 50. Тебе опять диск с Ленга выставил. Выняди, блин. Так, ладно, котик. А может у тебя... Стой. Стой. А у меня невеличкое питания. Как ты залез оттуда? Я... Я не хочу говорить. Ладно. Ну, короче, на чем история будет заканчиваться? Но... На кінець мы решили вам показать остальные. Ученый. Что делать? Хорошо, что у меня больше жизни. Я и так уже делал. Теперь я без ядерного робота. Теперь я без своего робота. Будем не за этого тупого кота. Так, стоп, у меня есть идея. А если я убью этого кота? Все, окончательный ответ. Я убью этого дебильного кота. Ну, короче. На чем я уже не буду вас задерживать. Мы тогда уже закинчиваем. Илюх, прощайся. Всем пока, мои любимые, любимые зрители. Да, ну так это не твои, мои. А, ну, Лешины. Зачем ты мое имя спал? Блин, ну сори. Да ну, ладно. Короче, если ты мое имя спал, да, я Леша, я вас звать Илья. Да, мне уже не стыдно. Короче, это будет мое видео с монтировкой. Он будет мне помогать. Дыр-дыр. Ну, короче, всем пуку! но крик разносит Эхо кваса, высший глаз Ай, этот паспортной, родной, он любимый и живой Освежает и бодрит Кваса, камский и тахит